Здравствуйте, друзья! Уважаемая группа, нас становится с каждым днем больше и больше, а это значит люди доверяют. Господь объединил в одно наше сообщество, и мы пытаемся сделать добро людям. Я пытаюсь это все организовать, и оно, наверное, получается потихонечку. Я долго к этому шел, ну, видимо, пришел. И вот с помощью Божией это делаем. Вот сейчас отправляю документы, подписал, оплатил за Диму Стуброва операцию. Слава Богу, мы эти деньги насобирали, не 1 сотню рублей. И дальше будут у нас такие же возможности, проекты. Есть сейчас 2 участка земли, на которых надо будет что-то строить доброе, после нас оставить в этом мире. Вот приходят люди в храм, записки подают, просят помолиться за своих усопших родственников. И так интересно, вот так вот надо жизнь прожить, чтобы ты ушел с этого мира, а кто-то о тебе вспоминал, кто-то за тебя молился, и может это и спасет нас в дальнейшем. И Господь смилуется и примет в Царство Небесное, в которое попасть, ну, просто нереально, но стараться надо. И вот кто-то сегодня присоединился, кто-то год назад, и вот нет у меня таких возможностей, чтобы ВКонтакте вот разбираться, отдельные группы делать, чтобы человек мог зайти и увидеть всю историю там каждого человека. На сайте есть, на сайте мы это стараемся делать. Девочка у нас хорошая занимается этим делом. И вот а ВКонтакте я пока еще слабак. Ну, все впереди. Единственное, что надо будет нам как-то договориться, чтобы какие-то пожертвования вносить на регулярной основе, чтобы можно было бюджет сформировать. Потому что на участке надо будет и заборы ставить, и также операции продолжать делать, и домик надо найти новый. Мы тут в Севастополе домик снимаем, где люди проживают, где инвалиды живут, престарелые. Одного домика уже мало. Вот с больницы звонят, после ампутации просят забрать человека на досмотр. И вот такой деятельностью мы занимаемся здесь. Помимо гуманитарной помощи, то, что возим от церквей в зону СВО, вот на месте еще есть приютик, где на сегодняшний день находятся люди. И они реально получают помощь. И сейчас буду искать новый домик. Для этого нужны опять средства. Вот чтобы из месяца в месяц я уже знал свой бюджет и мог человеку пообещать такую-то сумму денег за арендуемое помещение. А оно надо. Вот. Всем огромная благодарность. Я очень рад, что вы со мной, я с вами. Вот будем потихонечку. Вот возьмите себе на ежемесячной основе какую-то сумму, которая вам по силам. 1000, 10 тысяч, 10 тысяч. Ну, 100 рублей, конечно, мало уже будет. Мы не насобираем нормальных средств. Ну, хотя бы минимум 500 попробовать. А там кто как может уже. 2, 3. Кто-то бывает и по 5000 переводит. Кто-то бывает 10 дает. Но это уже как по силам каждому. Вот я вас просто призываю вот к такому ежемесячному пожертвованию, которое вы можете отдать на благо, на помощь людям. По сути, мы это отдаем и себе тоже. Мы жертвуем, люди получают помощь, и Господь нам дает за это помощь. Дает нам сердце чистое, доброе, очищает нас, и мы становимся человечнее, мы становимся лучше. И вот получается помощь себе. Так что вот сколько вы себе готовы выделить средств, которые вы зарабатываете. Кто-то, может, просто продуктами дает, кто-то вещами дает. Вот каждый по силам. Давайте определимся. Пишите, звоните, предлагайте. И надо какую-то машинку приобретать, потому что вот сейчас участок есть, там ну, дорога просто убитая, туда на моей легковой не проехать. Даже если мою легковую продать, много денег не будет, она у меня старенькая. Не знаю, будем на какой-то УАЗик, наверное, собирать санитарочку. И ну вот такие планы пишите, чтобы какая-то обратная связь была, что нравится, что не нравится, потому что эта организация общая, это общественная организация. Я ее создавал, чтобы люди могли участвовать. Это не моя личная. Я хочу, чтобы мы все вместе это делали. Благодарю вас за просмотр, то, что нашли время. Всего вам доброго, с Богом.